Я дизайнер и скажу неожиданную вещь. Дизайнер нужен не всем. Если вам нравится все контролировать, у вас хорошее пространственное мышление, высокая насмотренность и внимание к деталям, вы можете сделать достойный ремонт самостоятельно. Но если вы не готовы погружаться в бесконечные вопросы и проблемы стройки, если не хотите принимать сотни решений и постоянно переживать за результат, дизайнер снимает с вас эту нагрузку. Он нужен, когда нет времени, когда страшно ошибиться и когда хочется, чтобы дом был удобным для жизни, а не просто красивым. Я думаю, вы согласитесь, но дизайнер уже далеко не про роскошь, это про ваше собственное спокойствие.